будет сегодня наблюдение. Это будет здесь? Нет, там внизу. В 22:15 начало. Интересно. Спасибо. У невеличке село Оленівка Бердянського району приїхали відпочивальники. Мандрівників зустрічає господиня садиби Юлія. Садиба незвична, бо саме тут збираються ті, хто захоплюється астрономією. Это приехали люди, которые занимаются астрономией из Киева. И сегодня будут наблюдения, они будут наблюдать. Начало в 22:15 в телескоп. И как часто приезжают тут летом? Ну, на самом деле наблюдения не часто происходят из-за Луны, и астрономы интересуются же в основном безлунным небом. Для них это самое ценное. Поэтому приезжают. Для створення романтичного настрою під час спостереження за зірками Юлія та її чоловік Олексій спорудили тіпі, або, як іноді називають такі намети, вігвами – традиційне переносне житло кочових індіанців Північної Америки. У нас внизу есть типа хостел, и мы сделали 4 типи, и там в типе живут люди. Тут уже керує Олексій. Саме він розселяє гостей і знайомить їх з не зовсім звичним для нашої країни житлом. Это индейские типи, которые североамериканские индейцы называли простое жилье. Вот он состоит из палок, и у них был, по-моему, шкуры убитых ими животных. Ну а мы, украинцы, довольствуемся тем, что есть пропитанная двунитка, очень прочный в степи материал, кстати. И еще могу сказать, ноу-хау Астрахаты. Никто не копирует, пожалуйста, вот. Зв'язки в банки. Подружжя з Харкова – астрономи-любителі. Протягом багатьох років їздили до Кримської обсерваторії. Там збиралися такі ж, як і вони, аматори з усієї країни, щоб спостерігати за зірками. Але з 2014 року, після окупації Кримського півострова Росією, поїздки припинилися. Мы, как астрономы, остались без нашей мамки, неньки, поселка научного в Крыму, который был под Бахчисараем. И там была куча телескопов, мы постоянно туда приезжали. Со всех весей нашей необъятной страны астрономов-любителей, которые там наблюдали звездное небо хорошего, прекрасного, перфектного качества. Своє захоплення вони не покинули. Юлія та Олексій стали шукати альтернативу Криму. На це пішло 3,5 роки. Мы начали ездить по Украине. Сначала посмотрели карту засветки Украины. И там выяснилось, что несколько всего зон есть, которые подходят нам для наблюдений. Одной из них выбор пал на это, потому что здесь рядом море. То есть это основное было такое критерий. Еще горы есть у нас на горах, хорошо наблюдать, как правило, астрономы все сидят на горах. Но Карпаты не подходят для этого, потому что там слишком непредсказуемый климат. И мы вот как бы решили, что все-таки возле Бердянска это вполне себе нормальное место. Учитывая, что хаты здесь недорогие, условия вполне хорошие, нет комаров практически. Вот. Дешевая электроэнергия, советую, потому что вот в Харьковской области гораздо дороже. Відносно недорого купили 2 будинки з присадибними ділянками. Зробили косметичний ремонт, спорудили тіпі, але головне тут не намети чи запах різнотрав'я приазовського степу та віддаленість від міської суєти. Головне, заради чого і з'явився хостел «Астрохата» – це телескоп, за допомогою якого можна спостерігати зоряне небо. Через 20 хвилин після налаштування приладів телескоп готовий. Залишилося дочекатися темряви та безхмарного неба. Турбуленция атмосферы должна быть минимальная. Слои воздуха должны нагреты быть равномерно. Вот как в пустыне Атакама в Чили. Почему там строят все телескопы? Пустеля на західному узбережжі Південної Америки – ідеальне місце для спостереження за зірками. Це найсухіше місце на планеті, де практично не буває дощів і прозора атмосфера. Саме там у 2013 році було запущено найпотужніший телескоп у світі. Бердянський район хоч і не пустеля, але умови тут не набагато гірші для спостереження за зоряним небом. Здесь похожее. У нас же по шкале Бортля второе по качеству неба, вот пустыня Атакама первое. Михайло Ковзіков, представник Бердянського міського товариства любителів астрономії, протягом багатьох років був учасником та організатором різних науково-практичних форумів і фестивалів, які проводили на базі Кримської обсерваторії. На його думку, Оленівка Бердянського району нічим не поступається Криму, як місце для спостереження за зірками. Здесь небо очень черное, очень глубокое, очень чистое. Вот. И здесь очень спокойная атмосфера.
То есть нет перегревов локальных, достаточно равномерно. Вот. За счет этого здесь получается очень удачное место для наблюдений. Вот. Сравнимое по своим характеристикам, а в некоторых случаях даже и лучше, чем небо, которое было в Крыму. Для визуальных наблюдений это просто замечательно. То есть это вот самое то, что все любители астрономии так или иначе ищут. Не вперше сюди приїжджає сімейна пара з Києва Олександр та Наталя. Астрономія для них – це не просто зірки. В свое время в автоклубе мы были в одном и том же, и Саша организовал поездку на телескоп на Северный Кавказ. Вот. Я присоединилась, и, в общем-то, вот так удачно съездили 10 лет назад. Это шикарное место не только для наблюдений астрономических, но и шикарное место по своей атмосфере. То есть мы сюда приезжаем и отдохнуть, и понаблюдать, заняться любимым делом и встретиться с теми людьми, которые нам крайне приятны. Телескоп – не дешеве задоволення. Крім витрат на його придбання, потрібне ще додаткове обладнання, програмне забезпечення. Все це для того, щоб ті, хто сюди приїжджає, могли бачити якісну картинку. Тому в планах у Мозилевських нові проекти, які здатні принести додатковий прибуток, щоб ці кошти потім можна було інвестувати в подальший розвиток астрохати. Бізнес повинен йти вперед, не зупинятися на досягнутому. Мы хотим в следующем году не расширяться, мы хотим сделать тематические зоны по вот разным сериалам, там вот разрабы в том числе, там или еще что-то. Типа вот как растет трава, из нее колонна светящаяся там какая-то, или там зеркала. Вот это мы хотим сделать, чтобы люди приезжали и им было очень, скажем так, был уникальный контент, которого нет в Украине. Вот что мы хотим сделать в следующем году. То есть мы не будем больше делать палатки, мы не будем больше. Будет одна палатка в следующем году еще, это палатка французского рыцаря в секретном месте, специально для молодоженов. И все, на этом мы закончим, да, с палатками. И у нас будут именно тематические какие-то, вот месяц там, по одному сериалу, месяц по другому, то есть какие-то фотозоны, какие-то там элементы игры. В общем, мы хотим сделать астрохата для маленьких, но богатых детей, которые взрослые. Бізнес можна було б розвивати паралельно і в іншому напрямку, наприклад, забезпечення харчуванням екологічно чистими продуктами мешканців хостела. Але тут виникають різні перепони, через які в Україні це зробити дуже складно. Мы были во Франции на горе Пятибаллон, и там был маршрут по этой горе. И там вот каждый буквально фермер, человек или просто кто угодно мог покормить кого угодно и приютить. И это ничего не стоило. Но у нас это почему-то unreal. Вот я не могу понять, почему. Ну, ты кормишь человека в своем доме, вот он ест и все, и он доволен. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянський район, ТВ5.